Я тебе хотел спитать, мы с тобой в футбол играли когда-то, думаю, подумал. Смотри, у тебя в интернете во втором Крупском Вова постоянно приезжал, твой брат. Это, Сейчас его там уже нет. До Цимбалова он приезжал. Это твои племянники. Ты их не признавал, понял? А Вова, а? Вольф я не знаю. И не знал, да? Только Вова знал. Но я в чем суть? Смотри, я сам детдомовский, я там учился с цимбалами, и два брата были. И Вова был порядочный, понял? Вова принимал участие в их жизни, в детдом проведывал их. А Сачев потом еще моего лучшего друга усыновил, Валерия Михайловича. Я к чему? Сань, можеш, будь ласка, мені на карту скинути гривень 200? Я тобі в течение місяця получу зарплату віддам. Якщо зможеш, будь ласка, напиши.